чувак, я хочу так же, как ты, лежать на диване и кушать. Я про металл говорю. Не там, типа, музыка и слова Игоря Крутого. Он выглядит ярко, он хочет выглядеть ярко. Вот эти яркие видосы. Просто покривляться, миловидное, красивое лицо. Начинает. Да. Я через слезы учил все эти партии, все эти фуги Баха на аккордеоне, которые не предназначены для аккордеона. С металлом, мат-металлом такой никогда в жизни не будет. Весь вечер играл вот первый аккорд и второй. Предъявляет меня за то, что Юпитер газовый гигант ходить невозможно. Или ого, у меня вот две реакции. Когда ты видишь, что человек занимается тем, что ему нравится, ты ему импонируешь просто потому что, ну блин, четко. Лайк. Вот я могу за каждую партию ответить, почему она так. Слышь, Мишуга, ответь за партию. Неистовый зверь. Я скажу, ну какая труба, блин, ты уравнение видел? Тут нет никакой трубы. То есть мат-мет или так, да? Данный проект достаточно ярко показал себя на музыкальных стриминговых платформах, и некоторые релизы достигают миллионных прослушиваний. А если тебе интересно, как ребята достигают таких высот, напиши в комментариях, мы пригласим Александра Валитова, и, возможно, он будет настолько добр, что придет к нам и расскажет, как же все-таки покорять музыкальные сервисы. Ну что, Саш, привет. Привет, Женя. Рад, что ты оказался наконец-то в нашем скромном заведении и наконец-таки расскажешь, как прогуливаться правильно по Юпитеру. Я рад, что ты меня пригласил. С удовольствием поговорим на тему музыки, на тему музыкантов, продвижения. Затронем все боли музыканта, который двигается самостоятельно. И радости хотелось бы тоже затронуть. Не обещаю. Но более точно затронем. В общем, про Юпитер, это я так плавно перехожу к представлению нашего сегодняшнего гостя. Гость наш музыкант, и судя по видео, которые на его странице расположены, где он играет на баяне, на балалайке, на гитаре, можно назвать... Все посмотрел. Можно назвать его мультиинструменталист. В общем, автор музыки, идейный вдохновитель, капитан Walking Across Юпитер. Давай, Александр Валитов. Да, спасибо. Переснимем. Давай, ты скажи. Не буду, не будем переснимать. Я просто один раз скажу, как я это понимаю. Walking across Jupiter. Jupiter, да, Вот. да. Давай. Something like this. Yes. А название придумал мой старший брат. Он как-то так сказал, что-то это мы в школе еще учился, я сказал, мне так понравилось, это 2009 год был. И я это название себе оставил. Вот. И вот мой родной брат Слава придумал это название. И очень крутое название, мне нравится оксюморон, вот это как живой труп, ходить по газовому гидранту, у которого нет поверхности. Кто-то мне это предъявлял как мою тупость, что типа, ну, чувак, ты загугли хоть, что Юпитер без поверхности. Как же ходить-то по нему? Да. Невозможно. И в этот момент я, конечно, ну... А верхом на звезде как? Она горячая. Ну, начнем с этого. Ну, как можно? Верхом на звезде. Ну, ты думаешь, ты пишешь-то? Ну, в этот момент я просто, ну, аплодирую, как бы стоя, и все. Ну, так вот, значит, они предъявляют меня за то, что Юпитер газовый гигант ходить невозможно. В этот момент я понимаю, что человеку в целом музыка не так сильно интересует, как просто, ну, докопаться. Значит, хейтер появился. А если появился хейтер, то значит музыка-то работает. Значит, да. Потому что что-то понравилось. Потому что если, вот обратите просто на себя внимание, если вам не нравится что-то, скорее всего, что-то вас зацепило. Кстати, зацените, новый альбом вышел 15 сентября. Вот. Да, и там давайте-ка пойдем как раз-таки, я уже хотел перейти непосредственно к твоему творчеству. Есть тут у Александра альбом «Сент» и заглавный трек «Cube», которые, кстати говоря, набрали-то уже за 1 000 000 прослушиваний. И вот очень интересно узнать у Александра, как так вышло-то. Вроде бы и музычка-то инструментальная, не попсовая, металл. Как же все-таки за 1 000 000 прослушиваний-то перевалить, и уже чтобы роликсы появились какие-то на руках.
Все-таки вот альбом... Получается, мне тоже это интересно. Да, мы сейчас обо всем это поговорим, потому что человек перевалил за 1 миллион прослушиваний, роликсов нет. Как бы приехал не на Майбахе. И вот действительно, как же так получается? Не на Майбахе. Ну, во-первых, можно сказать, что наш дебютный альбом, который, собственно, и набирает прослушивание, он вышел вовремя. 2013 год, видимо, была пора, когда был расцвет вот этой тяжелой музыки, прогрессивной, метальной. И тогда было интересно. Сейчас, возможно, это не так интересно, и поэтому прослушивание, допустим, новых альбомов уже какие-то большие цифры не набирают, хотя по звуку новый альбом мне, например, конечно же, больше нравится, чем первый. Но первый вышел вовремя, этот материал показался слушателям интересно, главное, что этот материал показался алгоритмам интересен. Потому что, вот, допустим, что важно алгоритмам? Это чисто вот эти данные я беру на основе эмпирического опыта. Ни в какой литературе, ни на каком сайте не будет тебе никто писать, из чего состоит алгоритм предложки Spotify. Так же, как и YouTube. То есть все это на опыте получается креатором. И вот что я для себя извлек. Во-первых, трек должен быть маленький по размеру, то есть не больше 2 минут. Вот у меня как раз трек Cube, который начал набирать в прошлом году, хотя ему уже 10 лет, он начал набирать в прошлом году нормально так прослушиваний. Он короткий, он емкий. Еще какие есть пожелания? Ну, вот если мы говорим про такую модель идеального трека, который, все же это хотят, да? Идеальный трек, который секретно наберет всегда, да. Во-первых, если мы говорим прям конкретно про музыку, потом все остальное затронем, он должен быть короткий. Первые 7-10 секунд должна быть как хук, такой крючок, да, который должен заинтересовать слушателя, а слушатель иногда слушает музыку фоном и может не заметить. Вот нужно сделать что-то, чтобы человек заметил. Либо это какой-то интересный звук, либо это какой-то диссонанс. Кстати, не всегда плохой звук – это плохо. Иногда плохой звук цепляет. Типа ты начинаешь с треком как бы немножко спорить, типа, а что это ты такой хреновый? А ну-ка поясни за хреновость свою, и ты его уже слушаешь. Вот, таких много нюансов. Иногда бывает просто цепляет, просто крутой звук, да, массивный, метальный, когда все на месте, все в миксе. Иногда цепляет просто, что это типа именитый артист, там все слушают. Но мы же не про их говорим, да, мы говорим про начинающего, который может что-то. В общем, экспериментировать со звуком надо, особенно в первые 10 секунд. Нужно что-то придумать. Прям вот вылезти. Потом, обложка. Я считаю, у нас обложка очень крутая. То есть дизайнер в свое время нарисовал обложку. Саша Глухов, отличный дизайнер питерский. Я к нему вот до момента возникновения нейросетей, я к нему обращался за каждой обложкой. Все обложки рисовал он исключительно. Сейчас же, когда есть нейросети, когда есть возможность добавить в свою творческую натуру еще одну грань, что ты еще теперь и дизайнер обложек, а у меня вот так. То есть слышал вот немножко офф-топ по поводу обложек. Я слышал мнение от некого блогера музыкального, что... Он знаешь, что он сказал? Он сказал, что вот я вижу обложку, которую нарисовала нейросеть, я принципиально не буду слушать этот трек. Или синглов. Нет души, нет человека. Потому что они... Вот сейчас аргументация, внимательно слушай. Они не потратились на дизайнера, преподнося свой материал, сделали экономный вариант через нейросеть. И поэтому, скорее всего, они и в материал не вкладываются, раз они денежно в обложку не вложились. И поэтому я не буду это слушать. Так вот, это булшит, мне кажется. Почему? Потому что я, естественно, очень много времени уделяю материалу. Мы там за год сделали всего лишь 6 треков, да, всего лишь, на самом деле. Но сделали очень основательно, то есть все проработано, каждый инструмент, каждая дорожка. Очень много времени на это я потратил в процессе создания, потом еще звук, сколько это стоит, запись у нас на студии, мастеринг там у тоже именитых режиссеров, звукорежиссеров, с которыми мы уже взаимодействовали. В целом, с таким подходом, наверное, тяжело меня обвинять в том, что я где-то там решил сэкономить еще что-то.
Но даже если учесть, что вот, допустим, подписку эту на нейросети можно там за 1000 рублей как-то приобрести, и казалось бы, ну это же, ну не бывает так, что ты кнопку нажал, и у тебя сразу вышла обложка твоего релиза. Первое, что тебе выдаст нейросеть, она выдаст что-то плохое. Ну это не то, что ты ищешь, как правило. И поэтому ты начинаешь изучать этот момент. Смотришь, а как правильно описывать заказ, ну, промпт составлять. Смотришь, как составляют промпты. Параллельно с этим ты думаешь, а о чем твой релиз? Ну, вот у меня лирики нету, соответственно, пространство воображения у меня ничем не ограничено, я могу назвать треки как угодно, я могу назвать релиз как угодно, и поэтому это и хорошо, и плохо. Плохо ну, непонятно, с чего начинать, да, и поэтому я захожу, допустим, в нейросеть, начинаю в ней работать, и постепенно я понимаю, так вот какой концепт может, и все сходится. И я понимаю, что у меня треки в целом-то вот об этом, да, и вот визуал получается. То есть я к чему? Нейросеть — это очередной инструмент, как мне, как творческому человеку, самореализовываться. А дальше я просто путем составления промпта, вот теперь творчество — это промпт. То есть ты составляешь такое описание, начинаешь взаимодействовать с нейросетью, пытаешься разговаривать с ней на одном языке, и постепенно, день за днем, итерация за итерацией, ты получаешь ту обложку, которая тебя устраивает по всем параметрам, которая устраивает тебя по концепции. И я считаю, что это офигеть как творческий, и это офигенный творческий подход для музыканта, который двигается самостоятельно. В отличие от человека, который просто забашлял деньги, делегировал этот момент специалисту, это хороший мув, конечно, но с точки зрения творчества более правдивая как раз работа с нейросетью. Вот такое мое мнение. Раунд, да. Я, кстати, вот в этом отношении не думал, а ведь это действительно так-то ты... Понятно, что нейросеть, но люди-то думают, вот я сказал, и она прям сделала, как я хотел. Нет, ты же вкладываешься, ты сам думаешь, как бы так ей до нее донести, что я хочу донести, какие там ключевые вот эти слова, да, использовать, в нее загрузить, чтобы она выдала то, что я хочу. И в процессе приготовления действительно ты работаешь сам с ним. Это точно так же, как если бы вы с дизайнером с тем же работали. Не просто ты отдал, а то есть ты приходил бы к нему, и вот вы бы мяли эту обложку, думали, составляли. Вот это действительно уже больше похоже на творчество, чем здесь получается мнение другого человека о твоей музыке. Ну, то есть как видит дизайнер. Ты отдаешь и говоришь, вот, ну, есть вот такое восприятие этого, сделай как-нибудь, что ты думаешь. Да, либо, и он раз сделал, и это уже как бы... Нет, да. И здесь уже действительно эта обложка, это уже обложка именно дизайнера, действительно. Это его видение, уже твоего там не так много. Так что, по факту, ты действительно правильные вещи говоришь. Вот именно. То есть, мне кажется, что человек, который высказывается таким образом, что, типа, нейросеть зашквар, шкварно использовать нейросетки, мне кажется, что он сам просто не пробовал, и либо он не заинтересован в этом, чтобы как бы проявлять себя, свою идентичность в визуале релиза. Но да, из-за того, что вот у меня появилась такая возможность делать самостоятельные обложки, а я любитель взять все в свои руки, все по максимуму, я решил и в этом тоже как-то поизучать этот момент, развиться. И поэтому в новом альбоме весь визуал тоже за мной. Это увеличивает время продакшена, но для меня, как для человека, который получает от творчества удовольствие, это увеличивает количество удовольствия. Ну давай, чтобы мы не ушли далеко от альбома Send и пошли уже дальше. Все-таки интересно, что, как ты говоришь, прослушивания шли более постепенно. Не было какого-то триггера, да, с которым можно было связаться. Да, там какое-то событие, может быть, слово, там какой-то фильм вышел, да, там, на эту тему, на это слово, да, что так стриггерило, и раз, и рекомендации пошли. То есть это не в последний год пошел миллион, а это постепенно мы в гору шли, правильно? Такая да, дело в том, что вот если взять, допустим, вообразить, что есть некий график, который в себя включает все прослушивания со всех стримингов, со всех потоков, со всех платформ, всех песен, и по шкале, ну, по горизонтальной шкале у нас время, а по вертикальной просмотры, оно сначала шло быстро, именно рост такой был, довольно быстрый для там, коллектива начинающего. Потом все постепенно стабилизировалось и замедлилось просто в линейное возрастание.
То есть существует линейный рост. Для меня это оптимальная модель, потому что такая модель очень хорошо анализируется, и можно предполагать, что будет в будущем. И тем самым можно прогнозировать бюджеты, что ты потянешь, что не потянешь. То есть ты уже не в облаках летаешь, а у тебя есть некий бэкграунд, набор данных, по которым ты можешь понимать, как тебе двигаться дальше, ну, с точки зрения распределения сил. По поводу того, что вот ты говорил, взрывной рост. Мне кажется, вот у меня есть такое мнение, что если бы у меня в самом начале был взрывной рост прям какой-то большой, да, то за любым большим ростом следует падение. Это всегда так, это теория вероятности, да, не бывает бесконечного роста. Вероятность такого 0. Поэтому вот это большое падение, оно могло бы просто сломать творческого человека. Меня бы, возможно, оно сломало, и я бы разочаровался, что типа, а где же, вот я ничего не делал, у меня были просмотры, а сейчас я запариваюсь, у меня нет просмотров или прослушиваний. Меня бы, возможно, это сломало, я бы просто не занимался музыкой. А сейчас, когда, ну вот в моем случае, когда я вижу, что у меня нету ничего такого взрывного, а просто есть стабильный прирост, небольшой, но стабильный, ежедневный, чуть-чуть, там по 10 прослушиваний, там, плюс, и меня это уже устраивает. Это значит, что, ну, по крайней мере, функция не в минус. Можно работать дальше, можно сочинять и надеяться на взрывной рост, который, вот, опять-таки, я сам себе противоречу, да, который мне, возможно, и сыграет злую шутку в будущем. То есть это в моменте круто, а впоследствии могут быть плачевными. После стольких релизов уже это, наверное, тяжело сломать. Мне кажется, это вот тяжело действительно. Релиз какой-то ты делаешь, он прям бах, а потом раз, второй и 0. Да, и ты не понимаешь, ты же делал то же что-то самое. не то, начинаешь третий, тоже 0, и ты все, и ты просто бах. Мне, видимо, повезло просто, да, на что-то стригерило, и ты уже не можешь себя как-то оценить в этом плане. Ну, достойно это или недостойно внимания. Так, ну это все хорошо. Людей это интересует, как вот, все же хотят музыкой зарабатывать, да, и думают, вот, а вот 1 000 000 прослушиваний, это сколько денег? Это хватит на Rolex или нет? 1 000 000 или хотя бы, да. Смотря на каком сайте, смотря на каком дистрибьюторе, смотря на каком агрегаторе, тут столько переменных. Если у вас 1 000 000 прослушиваний на Tidal, то вы купите, пол роликсов, наверное, купите. Не знаю, половинку часов. Циферблат роликсов самых базовых, может быть, купите. Вот. Это Tidal. То есть Tidal, у него цена за прослушивание, по-моему, самая большая. По моим данным. Я не обновлял данные, я интересовался этим лет 5 назад. Если говорить про меня, в Tidal меня слушают не так много. Больше всего, конечно, слушают в Spotify. И поэтому, хоть у меня нет подписки Spotify сейчас, а раньше была. Вот. Молчи, сейчас прикрою. Услышат сейчас. YouTube считает, не скажет, что подписки нет. Так я просто не продлевал ее. Ну, там был же промо-период, я помню, какое-то время. Там они когда заманивали, там 3 месяца бесплатно, а потом раз и будет. Да, в общем, Spotify, конечно, классный сервис. Всячески я его благотворю. Вот. Цена за прослушивание там стабильная, хорошая. Цена за прослушивание, ну вот если мы говорим там про одно прослушивание, в среднем это примерно $3 десятитысячных. Ну и считайте, то есть берете калькулятор, смотрите. Вот. Цена за прослушивание на Apple Music примерно 0,4. Но я почему говорю примерно, я могу объяснить, как вообще эта цена складывается, из чего. Она не фиксирована, она зависит от каждой страны, от времени, от того, сколько подписчиков на этот сервис. То есть, вот, допустим, возьмем какую-нибудь страну, например, Швейцария. Вот там подписок было куплено, допустим, 100, из них 20 подписок это промо-подписки, которые не оплачиваются. Ну, это промо-подписки, да. Прослушивание и промо-подписки, и коммерческие вот эти вот подписки, они как бы набирают. И сколько денег заплатили за коммерческие подписки, они все делятся равномерно на все прослушивания из Швейцарии, на всех артистов, всех прослушиваний. И в итоге вот этот аудит у них происходит там раз в квартал, раз в месяц, не знаю, как часто. Ну, раз в квартал приходят деньги, по крайней мере, на некоторых агрегаторах. На некоторых раз в месяц тоже. Тут столько переменных, столько вариантов. Вот. И получается, что каждый месяц у тебя разная сумма, и ты не можешь сказать, что у тебя будет там, если столько-то прослушиваний, значит столько-то с точностью до $1 ты можешь
предугадать. Нет, может прийти сколько угодно. Зависит от того, что вообще на сервисе происходит. Если у них, допустим, какое-то вложение в рекламной интеграции в какой-нибудь стране, и там много бесплатных подписок, это значит, что ценник будет меньше на прослушивание. Но надо отдать им должное, даже за бесплатные прослушивания, условно бесплатные, они все равно деньги дают. То есть они размазывают вот эти деньги заплатные на бесплатные прослушивания. То есть ты все равно без денег не останешься, если хоть одно Там система, есть. конечно, они, да. И это на каждую страну. То есть если тебя послушал человек с Великобритании, он красавчик, потому что он больше всех заплатил. Ну да. Если тебя послушал человек из России, он послушает тебя условно бесплатно. Да. Да, и поэтому... Плюс с нашими ценами даже нельзя ничего сказать. Тут Rolex, не знаю, чем мерить, чтобы понять, сколько выплачивают. Ты Все сам растет. начинаешь. То ли камера, то ли машина, да чем же измерить? Но это получается какое процентное соотношение вот с другими сервисами? То есть Spotify, там Spotify процентов 85, и там 15% остальные. Про что? Ну вот про количество прослушиваний, ты говоришь, Spotify. Конкретно у меня? Да, по вот этому релизу. Spotify дает примерно 85% прослушиваний, где-то ближе, наверное, к 90%. И все остальное уже делится. А все остальное уже... Ну, хотя, вот я тоже, знаешь, это... я не исследовал этот момент. Я сейчас почему вспомнил, что хотя, сразу начал оговариваться, потому что есть еще такой сервис, его никто не знает уже сейчас, Bandcamp называется. Вот, там нет стриминга, то есть там можно воспроизвести музыку аудитории, но это до какой-то поры, то есть там 5 раз один трек послушаешь, на 6-й раз он может предложить тебе его купить. То есть там продают, музыку продают до сих пор, как в iTunes, да. Там тот же iTunes, вот 10 лет назад я выложил свой альбом на этом Bandcamp, он там стрельнул тоже хорошо, но там покупают. То есть ты понимаешь, да, что если альбом у меня стоил $1, хотя тогда было принято у independent musicians, вот этих, делать альбом $7 стоимость. А я сделал $1. Просто типа, пусть так. И, возможно, это тоже один из способов продвижения, потому что они увидят, за $1 не купить альбом, да легко. И покупают. И у меня там просто огромная такая вот простыня из покупок. Я офигел, я думаю, да у меня есть чем похвастаться. Смотрите, у меня какая простыня из покупок альбома. А потому что он стоит $1. Может быть, и поэтому в этом причина была. Это как бы такой промо-мув, который я неожиданно сделал хорошо, сам того не ожидая. И вот этот сайт Bandcamp, между прочим, из-за того, что там ты покупаешь, вот давай просто посчитаем, допустим, $1 стоит альбом, 3 десятитысячных прослушивания в Spotify. Значит, чтобы $1 заработать, это сколько нужно прослушиваний? 10 тысяч прослушиваний, сколько? $3. Соответственно, 3500 прослушиваний человек сделает. Никто так не сделает, да, соответственно... Это только сам автор может каждый день включать такой. Я наберу прослушивание. И то нет, да. Вот. И, соответственно, вот такие вот покупки на сайте Bandcamp, хоть он малоизвестный, но там есть какая-то аудитория небольшая у меня, 1500 подписчиков у меня там. И, соответственно, вот вышел, допустим, новый релиз, там что-то, наверное, сейчас покупок 10 есть. 10 покупок там по $7, $70. $70 умножаем это все на 10 тысяч, на 3000, да, умножаем. Вот сколько прослушиваний это, эквивалентно сразу. То есть много. В целом. А русские сервисы, что там, Яндекс, ВКонтакте, там вообще Яндекс, есть что-то? ВКонтакте, слушай. Наш-то брат слушает метал. Это в моем случае, конечно, слушает, есть много коллективов русскоязычных, которые на русской аудитории растут, там, Wild Way, Аматори, да, вот, Корея. Здесь со словами, ребята. Просто в моем случае это статистическая погрешность, конечно, Яндекс.Музыка, ВКонтакте, я тоже стараюсь работать, я делаю видеообложки для синглов, чтобы красиво как-то было для Яндекса, еще что-то. Хотя тоже у меня вот к Яндексу претензия. Их видеообложка, я не знаю, ты интересовался или нет, у них там есть требования к видеообложке. Видеообложка, что это такое? Вы нажимаете на play, и у вас на дисплейчике сзади фоном не просто обложка альбома, статистическая картинка, а там какая-то анимация может быть, или просто видеофайл. И вот у них, у Яндекса, есть требования на этот видеофайл. И там шакальные требования, там что-то 720p они требуют. Я смотрю на этот 720p, у меня, просто глаза крови наливаются, учитывая, что я делал видеообложку там в DaVinci в 4К,
для Spotify. У них там эта штука называется Canvas, у Яндекса эта штука называется Videoshot. Ну слушай, в Яндексе люди просто сейчас кризис, какие 4К, вот пусть дай бог 720p загрузит, для всех работаем. Но вот, кстати, тоже один из лайфхаков таких, допустим, я хоть и хейчу, что видеообложки это туфта, смотреть невозможно, но у Яндекса есть плейлист, который называется «Видеообложки» или «Видеошоты», и у них там подписчиков 70 тысяч. И тот релиз, который я сделал с видеообложками, они все треки оказались в этом плейлисте. То есть это один из таких путей, как попасть в плейлист, как получить просмотры на Яндекс, прослушивание на Яндекс. Интересная история. Вот, лайфхак. Да, а многие об этом даже не знают. Будет, да? Да, многие-то об этом даже не знают. Это ТикТок в Это информация, Яндексе. которую вы нигде не получите. Это уникальная информация, которая эмпирическим путем на основе опыта получается. Вот, пользуйтесь, пожалуйста. Но это по деньгам это никак не складывается. Вот именно там прослушивание у Яндекса что-то, копейки. Вот это чисто из-за меня, потому что вот музыка такая невостребованная сейчас в России. Вот, это хорошо или Сказал плохо? человек с миллионом прослушиваний. Это же миллионы прослушиваний. Ну да, русские. У меня там, если смотреть по аудиторию, 90... Да, кстати. Нет, 85% это мужчины моего возраста, вилка возрастов где-то плюс-минус 3 года. То есть я вот для своих пишу. Прям, может быть, бородатых и лысых. Ну это классно, прям конкретно. Когда совпадает. Да. А страна какая? Америка на первом месте, США на втором месте, Великобритания, Германия, Канада, Швеция, Финляндия и туда дальше. России именно нету, потому что Spotify ушел, но раньше, когда была Россия, там буст был, конечно, от русских слушателей. Россия была где-то на 25-м месте или на 30-м месте по прослушиванию. тут. Слушают, как правило, вот мужчины из Америки, моего возраста. Так, а расскажи-ка, как ты вообще загружал это, или с кем ты работаешь? Можно ли им верить? Какая обратная связь? Гонорар-то пришел-то все-таки. В формате туториала рассказать для начинающих. Да. Ну, потому что многие сейчас сталкиваются, кто-то там загружал ранее там, через TuneCore. Да, я вот там пробовал. Сейчас у них какая-то история, что ты можешь вывести через сервис, которого в России нету. Но, тем не менее, ты можешь продлить со своей карты этот релиз и оплатить. Очень интересная история. Другие говорят вообще, просто загружайте, но ничего не ждите. Да, там, либо там какой-то статистики, может быть, есть действительно нормальные организации, которые говорят, все будет красиво, все будет прозрачно, все будет честно, понятно. Есть организации, которые говорят, все будет, но будет ли? Это уже вопрос другой. Говорить-то можно всякое, вот поэтому мне интересно, у тебя случилось? Во-первых, можно, базово сказать, что музыку ты как музыкант поставляешь через музыкальных дистрибьюторов, которые называются агрегаторы. Вы можете в гугле вбить «музыкальные агрегаторы». И вам выдаст несколько статей, допустим, топ-10 музыкальных агрегаторов 2003 года. То есть вы берете, вот когда вы будете слушать в этом году, да, просто меняете год на 2024, 2024, 2025, там 37 и смотрите, какой у вас там топ музыкальных агрегаторов и описание. Потому что, почему это важно именно не слушать, что было 5 лет назад, а вот сейчас, потому что все изменилось. Я начинал в 2013 году, там агрегаторов было очень мало, у них были странные условия, и я был вынужден работать по этим условиям. Поэтому, допустим, первый мой агрегатор, которым я пользовался, который тоже мне подсказали, это Record Union. Сейчас никто, наверное, Record Union не использует. Почему? Потому что там подписка, то есть я должен раз в год, раз в 2 года, в зависимости от того, какой пакет я беру на сингл, на альбом, проплачивают подписку. Но так как этот альбом у меня собирает прослушивание, я с кайфом проплачиваю эту подписку. Почему бы и нет, да. То есть для начинающих, возможно, это плохой вариант. Для тех, кто уже изначально набрал аудиторию, и ты понимаешь, что ты будешь стабильно набирать прослушивание, есть смысл проплачивать ежегодную подписку, это будет дешевле. Так вот, возвращаемся. Значит, вот топ-10. Все зависит от того, какой вы музыкант.
Сколько опыта у вас есть? Я имею в виду опыта записи и выкладывания, но, как правило, опыта нету, да, поэтому нужно на какие-то другие метрики обращать внимание. Поэтому нужно, ну вот мой подход. Я могу рассказать просто про то, как я действовал. Не то, что типа я считаю, что так возможно, а как я действовал. У меня есть Google таблица, в которой строки — это дистрибьюторы музыкальные, которые вот сейчас актуальны, на данный момент доступны. Это вот я рассказываю, как я выбирал дистрибьютора для последнего альбома. Я смотрел, во-первых, есть подписка или нет. Это уже столбцы заполнял. Сколько стоит подписка. Дальше, какой формат подписки. Я придумал там какие-то формулы. Ну, то есть, через равно вот это вот можно там заполнять. Делал модель такую для всех агрегаторов. А дальше самое интересное. Так как у меня есть данные, а у меня есть данные с 2015 года, вот по Spotify, прослушивание с 2015 года, я могу там любой период посмотреть, сколько прослушиваний, откуда было, кто и так далее. У меня этих данных полно. И что я делаю? Я просто беру еще один столбик, добавляю свои релизы, все, вообще все, синглы, альбомы, сколько прослушиваний на данный момент, сколько прослушиваний год назад, сколько прослушиваний я набрал за год, там, ну, то есть вот эти вот все вещи, и максимально усложняю свою модель, как вот придумаю я себе метрику какую-нибудь, типа, интересно, а вот этот вот релиз, он вроде как не стрельнул, но вроде будущий релиз на этот похож, а вот если я наберу так же, как вот этот, а сколько у меня будет в каждом агрегаторе? То есть я вот такие сложные вопросы задаю, и через формулы получаю ответ в виде цифры. И в итоге у меня есть, ну, я могу тебе показать, это как бы чисто, ну, не вру. Есть конкретные данные про все мои релизы, если бы они были бы на Record Union, если бы они были на TuneCore, если бы они были вот на всех, которые сейчас доступны. И смотрел, какой из них лучше, я ставил зелененькое, то есть прикольно для этого релиза. А для этого релиза это уже красненькое, не подходит. И так далее. У меня в итоге получается таблица цветная из желтых, зеленых, ну вот градация, да, от зеленого до красного, вот все вот эти цвета, градацию. И ну и дальше все легко. Дальше у меня все выбор из двух, самый простой выбор это из двух. Просто чем зеленее будет строка, тем лучше агрегатор для меня. Вот и все. Я так себе выбрал агрегатор. Вот это у тебя схемы. Может, тебе надо курсы продавать, вот как выбрать агрегатора, Может, и надо. Как записывать музыку, тут такие схемы по выбору. Но я лучше бесплатно это все расскажу. Зачем мне ответственность брать там на кого-то, может быть. И в итоге кого ты выбрал последний раз? И вот получается, последняя компания, ты работаешь и по предыдущим? Ну, ты перетянула вот Send альбом и все, что до этого было. Дело в том, что такие жесткие мувы по поводу перетягивания, они чреваты тем, что все метаданные трека может обновиться, скипнуться, и ты потеряешь просмотры. Ну, я не хочу этого делать, поэтому я вот с 2013 года на Record Union с альбомом Send, и поэтому он у меня там лежит и лежит. Вот, я никуда тянуть его не собираюсь. То есть это та же история. Я принимаю как данность, что раз в месяц, раз в год, точнее, я захожу на сайт и проплачиваю, нахожу способ, как это проплатить. Я думал, под новый релиз ты уже других каких-то выбрал. Да, и поэтому тут как бы загибайте пальцы. У меня релизы выложены на Record Union, на CD Baby, на Music Aggregator, на Spherum, и со вчерашнего дня я еще и работаю с Авидом. То есть каждый альбом на своем? Да, потому что, ну, я же объяснял, то есть я действую по тем принципам, которые я озвучил. То есть я смотрю в этом году, что у нас выгоднее всего под мою ситуацию, и с этим работаю. И в итоге вот такие. Допустим, я могу объяснить, почему я работаю на мюзик-агрегаторе. Насколько я помню, у него там нету подписки, но за это они берут у тебя 20% комиссию. Это довольно много. Это, по-моему, самая большая комиссия из всех, что я перечислил. Почему я решил с ними работать? Потому что когда произошла ситуация и русский сервис там UMI, Яндекс ушли с моего предыдущего агрегатора CD Baby, стал вопрос, а где мне вот эти альбомы восполнить на наших площадках,
И так как они уже львиную долю просмотров собрали, и я понимаю, что они не стрельнут ни с того ни с сего, я просто взял самый вот бесплатный способ, чтобы они там были физически. Учитывая, что я не зарабатываю с русских прослушиваний, ну это просто копейки, ну именно в сравнении. Поэтому я решил, что для меня это оптимальный шаг. И вот у меня есть на мьюзик-агрегаторе старые альбомы. Они что-то собирают. Самое главное, что они доступны. То есть у меня вот эти комментарии были, а где тот альбом, где другой. Сейчас все есть везде. Я, по крайней мере, эту задачу выполнил, и все, могу двигаться дальше. А с новыми альбомами уже другая ситуация. Допустим, я хочу же как-то заработать максимально эффективно, и при этом, чтобы это был как пассивный такой доход, за которым не нужно следить. Вот Максим на прошлом подкасте говорил, что это наш барабанщик, с которым мы записали сингл, с которым мы выступали, вот наше крайнее выступление было с ним. Вот. Он говорил про Fresh Tunes, по-моему, он говорил. Про то, что там есть подписка раз в месяц, там, типа как чашка кофе, он говорил. Да. Эта модель, она для начинающего музыканта, мне кажется, супер невыгодная. Учитывая, что он сам это понимает и сказал, что вот в поддержку писал, что, ну, там, какие-то примеры предъявлял, что а что делать, вот если это, а как там, а что? Они говорят, мы будем работать. Так я вот сразу понял, что, ну, если у них это не решено, так зачем с ними работать изначально? Ну, сейчас видишь, все компании на это переходят. Там даже не музыкальные. Все хотят по подписке тебя привлечь за все. Да, потом у тебя деньги кончаются, тебя от всего отрубают, и ты, у меня нечего есть, пить, слушать, смотреть. Ты такой... Особенно это ты понимаешь, когда ты заполняешь вот эту самую пресловутую таблицу и делаешь шкалу времени плюс 10 лет. Мы же в долгу работаем, музыканты. Вот плюс 10 лет, и ты понимаешь, что ты на 10-м году нулевых прослушиваний ты будешь просто кормить ребят. Ну да. И, соответственно, ну зачем с ними изначально работать? Я бы пошел, допустим, как начинающий музыкант, я бы пошел на мьюзик-агрегатор. Аллигатор, точнее. Потому что у них все бесплатно, 20% комиссии, ну, а что? Ну, ладно, по крайней мере, сколько по крайней есть. мере, у тебя деньги вот, не будут забирать. Заработал $1, вот конечно, с доллара они забрали. Конечно, они в тоже любом честно случае делятся. Это хорошая такие. схема для начинающих, вот как я считаю. Хотел рассказать про Сферум. Это площадка, которую выбрал для себя. Опять-таки, не призываю выбирать ее, потому что, опять-таки, у меня было целое исследование, основываясь на релизах, которые были у меня, с моим жанром, с моей аудиторией, и мне легко этот выбор делать, потому что я знаю, к чему это может привести. Вот, значит, почему я выбрал Сферум? Во-первых, потому что у них там хорошая поддержка, проценты, они там берут 9%, релиз у них стоит что-то там 4000 рублей альбом, но есть промо-скидки, эти промокоды вы можете использовать и как-то сэкономить, 20% сэкономите. Релиз сингл тоже стоит в районе 1000 рублей, но тоже с промо-скидкой, эта скидка будет работать для всех ваших релизов, то есть на чем-то вы можете там сэкономить, но в чем плюсы? Во-первых, это не подписка, а вы платите один раз. Во-вторых, поддержка там хорошая, стабильная. То есть я вот напишу днем, мне в течение дня отвечают всегда. Это хорошо. Отвечают на русском языке. То есть, чтобы вы понимали, у нас в России сервисы офигенные с точки зрения отдачи. Максим тоже про это говорил, что вот его дистрибьютор регулярно отвечает на вопрос. Ну, это очень круто. Я его полностью поддерживаю, да, учитывая, что вот мы привыкли все к онлайн-банкингу а-ля Тинькофф, когда тебе прям сразу отвечает не бот, а реально живой человек, решает твои вопросы. Вот и там то же самое, но только разница там 30 минут. Мне есть с чем сравнивать. Допустим, если ты подпишешь какой-нибудь запрос на CD Baby, тебе в течение недели-полторы будут отвечать, и то с уточнениями, а подскажите, а вот здесь вот что? И дальше ты еще ждешь, возможно, меньше времени, но все равно ждешь не один день. Это очень выбешивает, потому что иногда бывает, что этот вопрос нужно вот здесь сейчас решать, а времени у тебя на раскачку нету. Если ты подбиваешь все тайминги своего релиза, а это же целый процесс, там реклама, клипы, выходы, тизеры, тот, второй, ну, кто как строит этот момент. Поэтому важно очень вот этот времена, тайминг
ну, как отвечает, как часто. И поэтому западные агрегаторы этим грешат, у них очень плохой отклик на поддержку. Ну там как будто, да, на голубях ты в Америку отправил Ужасно, с весточкой. да. Они обленились, может быть, потому что у них большой рынок в целом, Ну да, много да. желающих, стоит это хороших денег, и поэтому в целом зачем делать что-то больше, если платят, нормально платят, никаких проблем с финансами нету. А у нас наоборот, у нас маленькие агрегаторы, которые только-только появились, им важно получить аудиторию, они себе и скидки, и промокоды, и быстрая поддержка, и какие-то уникальные предложения. В общем, Сферум заплатил, и 9% в месяц, мне казалось, эта схема хорошая, и я не сторонник всем что-либо рекомендовать, пока я полный цикл не прошел. Что такое полный цикл? Это когда ты поздоровался с ними до момента, когда они тебе деньги дали. Вот это полный цикл. Соответственно, сейчас какие-то первые выплаты с синглов, которые я в начале года выкладывал, получили. Я примерно посмотрел, сколько стоит одно прослушивание. Мне эти цифры устроили. И в целом, да, хороший агрегатор, для хорошей альтернативы всем остальным, для людей, вот примерно вот с моей музыкой, моего уровня, вот, наверное, можно рекомендовать. А по поводу, опять-таки, Fresh Tunes, который упоминал Максим, я тоже его смотрел, он тоже у меня есть в таблице. Чем они подкупают? Тем, что у них написано, что они себе не берут ничего, 0%. То есть чисто подписка 300 там, рублей в месяц, 0% комиссии. Выглядит круто. Но я посмотрел подкаст с основателями Fresh Tunes, часовой, потому что у них человек спрашивал конкретные вопросы. Вот все боли музыкантов он озвучил, и они ему отвечали. Так он сказал, что а мы еще с этой вот суммы, которая приходит, мы берем налоги, платим с них, управление сервисами, и вот все, что осталось, в 100% вам. Так мы ничего не берем. Да, а так мы ничего не берем. Я думаю, так дело в том, что Сферум, я смотрел такой же подкаст с тем же, ну, с другим уже человеком, основателем Сферум, тоже русский парень. Он говорит, что вот в эти 9% это все уже входит. Ну, то есть, ну... Это есть такая история у некоторых компаний и организаций. Закладывать проценты, которые уже были заложены, это вот схема супер. Да, то есть они более честно, мне кажется, поступают и говорят, что вот 9%. Я прям 9% вычислить не могу, я просто могу сравнить с тем, что у меня было раньше, именно pay per stream, и все. Если у меня совпадают цифры в рублях, значит, ну, нормально, значит, работаем дальше. По крайней мере, ничего сверхмаленького я не увидел. Это значит, ну, можно работать. Ну, а по самому топовому-то какая ситуация? Удалось вывести или предложили вывести денежки на несуществующие, через несуществующие сервисы? Ты хочешь спросить, Send. Ты хочешь спросить, могу ли я выводить деньги из старых агрегаторов, с которыми я до сих пор работаю? Ну да, могу. Ну, то есть, это почему так происходит? Потому что ну, ты попадаешь в проблему. У тебя блокируются все аккаунты, твой PayPal аккаунт, который зарегистрирован в России, блокируется, твой Payoneer аккаунт, который зарегистрирован в России, блокируется, некоторые в PayPal скидывают, некоторые в Payoneer, некоторые еще куда-то там. Вот, в основном эти OneRPM скидывал раньше в Payoneer, да. Потом они сейчас говорят, в Kiwi будут платить еще что-то, ну, тоже там такой агрегатор. Ну, там опять только они пока только по русским вот какие с Яндекса, а с зарубежных пока у них тоже там истории, что, насколько я знаю, пока не выводится. Это про OneRPM, да? Да. Ну, ты изучал этот момент. У меня там пару синглов были, я тоже говорю, а по русским, ну, типа, можно вывести, но там выводить нечего, естественно. Понятно. А по этим пока... Я забыл, конечно, про него, Payoneer, на самом деле, там, я тоже использую там тоже Payoneer ваш. У меня тоже есть сингл OneRPM, то есть, еще раз, Record Union, CD Baby, OneRPM, Music Alligator, Sferum и Avid. Вот 6. OneRPM мне, знаешь, чем нравится? Почему я с ним работаю? Потому что он единственный, кто может видео доставлять на сервисы. Я, собственно, через него клипы все выкладываю на Apple Music, на... А Send на каком был, какой, получается, сервис? Record Union. Ну, то есть,
показал себя хорошо, 10 лет, да, прошло? 10 лет он никак не изменяется. Это хорошо или плохо? Мне кажется, это плохо, потому что если сервис меняется, это значит, что он меняется в лучшую сторону. Вряд ли он будет в худшую сторону меняться. Просто да, что ты, по крайней мере, можешь с ним взаимодействовать, и он никак не закрылся, и тебе не обрезал вот эти пути, когда он говорит, ну а вот теперь нет, не получится ничего. Он, в отличие от некоторых других, он не обрезал то, что уже дает. То есть некоторые сервисы говорят, что ну так как вы из России, до свидания. А Record Union, он говорит, так как вам заблочили PayPal, поменяйте PayPal. Все. То есть я поменял PayPal. Ну, поменял на тот, который... Вот тут уже кто во что гораст. У кого есть возможность, где зарегистрировать PayPal, тот берет и регистрирует, и красавчик. Ну, я понял. А у тебя же, получается, и в каждом у тебя много сервисов, и в каждое в разное время выводит. Там раз в квартал, получается? Да. То есть получается, есть раз в месяц. Получается, раз раскидать, что получится с каждого, там, как каждый месяц, что как зарплата приходит. А это же не важно. Типа, я имею в если виду... ты жил на эти деньги, а они как бы капают и капают. Я же не живу на эти деньги. Ну, в плане... Было бы круто, то есть, конечно. Но... То есть все равно, даже с этими прослушиваниями, да, и не получается жить на эти деньги. Ну, то есть розовая мечта, ребят. Дело в том, миллионы что... прослушиваний. Это же у всех такая история бывает. Это даже не связано ни с чем с музыкой, просто жизнь. Что если ты больше зарабатываешь, ты больше и тратишь. И, соответственно, да, ты вроде как зарабатываешь больше там, но и запросы у тебя увеличиваются, и, соответственно, в какой-то момент, если ты идешь по пути аскета, условно, не в лес уж, да, а, допустим, в провинцию куда-нибудь переезжаешь и с этим же пассивным доходом двигаешься, то, возможно, тебе это хватит на жизнь. Но у тебя же есть амбиции, у тебя есть то, что ты смотришь вокруг, и ты хочешь как тянуться, стремиться и развиваться, поэтому жить на это можно, я тебе так скажу. Но эта жизнь будет без ярких красок. Будет скромная жизнь аскета где-то в провинции без семьи. Как бы без ресторанов. Может, и с семьей. Да, слушай, знаешь, какой семьей, где жена зарабатывает больше, чем муж? Тогда можно и музыкантом не быть. И нигде не регистрироваться, просто ВКонтакт сразу выкладываешь, и все. Были времена. Раз, и выложил все в ВКонтакте, и не надо им нигде не регистрироваться. На самом деле, вот ты говоришь, можно ли жить? Да вполне можно, потому что я же использую только мизер из того, что может музыкант. Потому что музыкант может зарабатывать на мерче, музыкант может зарабатывать на выступлениях, на корпоративах, донатить могут просто на стримах каких-то, то есть ты можешь стримить. На самом деле путей монетизации полно. Просто, этим надо заниматься, и ты должен это хотеть. Я вот, например, не хочу, и я искренне понимаю, что мне будет тяжело, и никто не говорит, что у тебя получится, но когда человек имеет амбицию, типа, я хочу сделать дизайн классной футболки, и я буду запариваться, и у меня есть уникальное какое-то видение того, что никто не предложит, а я предложу. Например, я не знаю, вот он 3 дня дождя зонтики выпускает. Круто. Круто. Да, кстати. Да. Это, по крайней мере, коррелирует с творчеством. Это крутой мув. Вот. И, соответственно, если ты занимаешься всеми этими аспектами, так или иначе, во все стороны идешь, возможно, ты даже будешь хорошо заработать. Допустим, я смотрю на цифры, которые показывают... Вот в Spotify раньше была такая плашка на сайте Spotify for Artists, где ты как музыкант можешь смотреть на свою статистику, откуда я ее получаю. Там есть такой раздел «Введите название артиста». Ты туда вводишь название артиста, и он показывает, сколько прослушиваний у этого артиста. Ой, как я любил в свое время туда залипать. Всех артистов, которые мне, вот сейчас в данный момент пришел в голову, такой, интересно, а сколько у него прослушиваний на Spotify? Начинаю вбивать, думаю, или, ого, у меня 2 реакции. Типа, либо супер скептический, либо офигевание, что почему так. Допустим, супер скептически это там Аматори или Стигмата, когда я смотрю на Spotify, там у них прослушиваний, прям вообще мало. И типа офигевание, когда я вбиваю туда Дору. У Доры на Spotify, она русский артист, да, у нее там что-то 200 тысяч в месяц, что-то там, или в день Да, не угадаешь.
50 тысяч. Ну, короче, очень много прослушиваний у Доры. Мгм. То есть очень крутой артист, который помимо концертов еще и на стриминге нифигово так собирает. Вот, и я смотрю на те группы, а это группы, понимаешь, Мгм. басист, барабанщик, гитарист, у всех дети, у всех семьи. И понимаю, что, ну, скорее всего, на стримингах они вообще ничего не зарабатывают. Ну да, это Учитывая еще вот их разделить все прослушивание, это, да, это же все разделить, а там же, это мы только на сцене перечислили, Да. а у них команда. Дизайнер какой-нибудь, звукорежиссер, мониторщик, концертный директор, соцсети, кто ведет. Ну, SMM, менеджеры, Вся вот эта вот упаковка, да, которая звукореж, да. требует вложений, и я понимаю, что, блин, ну... Ну, это да, это такое, на струны. Да, и типа, Это на и теперь струны. понимаешь, почему все вот именитые питерские музыканты живут на съемных квартирах, или там снимают квартиру большую на 4, на 7. Хотя они Да. круто собирают, типа там... всё Ну, сразу музыканты становится понятно. это вот такие же, как гастарбайтеры, вот, приезжают и живут на съемных квартирах вчетвером, так дешевле. Слушай, да это вот интересная история. Интересно еще, знаешь, какой момент все-таки коснуться? Потому что я не ожидал действительно, что инструментальная металлевая музыка будет столько собирать. То есть все равно Дору я бы предполагал, или что-то вот такое, знаешь, которое более популярный какой-то стиль. Вот вообще я предполагал, что стили с вокалом, они всегда больше котируются. Ну, то есть это как законченное какое-то произведение, именно с мыслью, именно вот, мне кажется, людям больше воспринимается именно с голосом что-то. Почему у тебя треки именно без вокала? Потому что вот как раз с Максом трек, который вы делали, там же был вокалист. Да, да. И вот как тебе это пришло? То есть неохота текст писать или неохота на вокале замыкаться, если будет разный вокал, это как-то будет, ну, менять от альбома к альбому. Вот с чем это связано? Я понял. Не, на самом деле, ну, тут никаких продюсерских осознанных движений не было. Все шло по наитию, очень натурально. Музыкальная школа, за ней особенно, ну, то есть я научился играть на инструментах. Петь я в хоре, конечно, пел в музыкалке, но со временем голос поломался, вокальные какие-то данные я не развивал. Петь меня особо не тянуло, и особенно когда я слышал хороших музыкантов, а я уже в музыкалке понял, кто умеет петь, кто не умеет. Я из вторых. Вот, и я понял, что, ну, зачем мне это начинать? Давай я просто буду... Мне просто на гитаре играть нравится больше. И так как я умею играть на гитаре, я и записываю гитару. По мне, так вот, логика прямая. А по поводу того, нужен ли вокал, конечно, я раздумался о вокале, поэтому у нас и появился в группе вокалист, вот Никита, мы с ним очень много плодотворно сотрудничали несколько лет. Дело в том, что мы бы и дальше сотрудничали, если бы не сложности во взаимодействии. То есть мне тяжело заниматься творчеством и идти на какие-то компромиссы с несколькими людьми, у которых есть какое-то стремление и мотивация заниматься творчеством вместе со мной. То есть они мне могут предложить какую-то идею, если мне эта идея нравится, я как-то одабриваю, да, если нет, то мне очень хочется, чтобы она не была реализована. И если это касается инструментала, так там вообще, ну, типа, это все, вот, граница, типа, инструментал, не лезем, если вокалист. Но если вокалист что-то там для себя придумывает, я в его сторону не лезу, потому что я не умею. Тут дело в том, что если я умею, у меня есть амбиции, и я хочу, чтобы вот они были соблюдены, вот эти границы. Это плохо с точки зрения взаимодействия. Я не научился с этим работать. И, собственно, поэтому по большинству я занимаюсь сочинительством в одиночку. Но если я чего-то не умею, например, круто играть на барабанах, круто играть на басу и круто петь, то вот эти все вещи, если вот наш барабанщик там Антон, который занимается барабанными партиями, финализирует, так сказать, инструменты перед сведением. Если он предложит что-то интересное, сбивку, которую только барабанщик может придумать, я даже про нее никогда бы не задумался, а он сделал, и это круто звучит, это звучит прям классно. Я, естественно, говорю, 2 руками за, делегирую, делай, что хочешь, я, скорее всего, буду доволен результатом. Точно так же с бас-гитаристом. То есть бас-гитарист, он
хороший, он делает партию, записывает ровно примерно такую же, как и у меня запрос, какая у меня партия, да, в техническом задании. Но если он мне скажет, давай здесь сделаем вот такой слэп, или давай я здесь глиссандо сделаю, там, вверх, вниз, это очень круто, а давай я здесь не на нековом датчике, а на бриджевом, я слушаю, думаю, ну да, круто, согласен, ну то есть не доработал. Я, с одной стороны, могу бас-партию прописать, а с другой стороны, когда ты сам басист, ты знаешь, как сыграть нужно круто, делай, пожалуйста. То есть с точки зрения взаимодействия, что я главный, но если есть инициатива, я могу либо одобрять, либо нет, мне это вообще идеальные условия. Ну, то есть сессионная работа, она предполагает, что есть главный человек. Ну да. И для меня это очень важно, и я готов вот по этой схеме, невзирая на все минусы сессионной работы, работать. Если у нас партнерство равноправное, то я в этой схеме не могу себе места найти. Здесь еще может быть от того, что изначально ты начинал один, делать демки, работать в программе, то есть полностью собирать вот эти треки, и ты привык уже так работать, и уже как-то у тебя свое видение, когда есть люди, которые делают совместно. Вот он на акустике что-то придумал, приходят на репетицию, и вот они аранжируют, все вместе рождают. И то есть по этому принципу. А может быть, ты вот как привык один делать, и тебе уже тяжело впускать человека. Плюс вот это, когда ты прикипаешь к демке, и тут приходит чувак и говорит, вот так вот шашкой машет, это вырезать этот кусок фигня, это вот так, давай вот это, давай я вот здесь вот вставлю вот это. И ты как-то... Ты прям сердечко, я так этим дорожил, как ты хочешь все переделать. Да, это все чисто из-за жанра музыки, потому что ты смотрел сериал «Король и Шут»? Там Нет, они не же, смотрел. но они имитировали вот этот процесс, что типа как сочиняется песня хитовая, ну мы понимаем, 20 лет там, 10 лет прошло, мы понимаем, что это суперхит, и они типа его сочиняют. Ну понятно, что то, что там происходит, это довольно близко к оригиналу, но скорее всего нет. И я смотрю, типа, один там что-то сказал, здесь что-то, какой-то аккорд, и у них там получился суперхит. С металлом, мат-металлом такой никогда в жизни не будет, потому что человек, там, я не знаю, Тортендель из Мишуги, он сидит, он смотрит, какие размеры на листочке, берет там, ну, как я себе это... Берет Excel. Да, берет таблицу, да, начинает смотреть, а вот этот вот риф, если я его зациклю не на 3, а на 3,5, он будет сочетаться вот с этой дорожкой. Ага, нужно переделать эту дорожку. То есть это лаборатория целая. Да. И в этой лаборатории один человек справится намного больше, быстрее, потому что он за каждую партию может ответить. Вот я могу за каждую партию ответить, почему она так, почему здесь вот так, а не по-другому. Потому что они, если я не так, то вот, то есть это вот лаборатория, это творческий процесс. И поэтому человек, который со стороны говорит, а давай мы здесь скрипку сделаем, или, допустим, трубу. Я скажу, какая труба, блин, ты уравнение видел? Тут нет никакой трубы. То есть мат-мет или так, да? Слышь, Мишуга, ответь за партию. Да, они ответят за партию вообще, потому что на самом деле на Ютубе есть видосы, разборы партий, особенно когда там партитура, типа вот одна партия, вот нога барабанщика как идет, в какой момент она циклится, то есть период повторения заканчивается, начинается новый период, и дальше как себя ведет левая рука, как себя ведет правая рука, и ты видишь, что у каждой конечности барабанщика свой период повторения, и это все слушается, это все реально слушается, то есть это можно услышать, эту красоту математическую. Музыка — это математика. Свой кайф, да. Но и все равно это, мне кажется, и люди с определенным складом ума, которые находят свой прикол в математике. Именно. Я как хитровылюбленный человек, мне это очень нравится. Я готов вот именно париться, чтобы это было сложно, но умеренно сложно, чтобы человек и кайфануть тоже успел. От музыки, от мелодики, но и от некой сложности, которая... Кстати, да, я хотел бы заметить, что вот слушая твои релизы, где-то местами вот прям просто звучит. Типа ты это можешь понять, тебя как-то вот не ломает вот от этого, от вот этой всей сложности. Ты как-то слушается легко это все. Ну и вот вернусь к голосу, что вот хотел сказать. Я вот и думал, что вот кто-то вот именно мучается, потому что с музыкой, как правило, у людей в основном все хорошо. И напеть вот эту рыбу музыкальную на ломаном английском ты напеваешь, а потом тебе говорят, все окей, давай теперь голос будем записывать, какой текст? И человек садится и,
Нужно как-то текст, и с текстом бывает проблема. Я вот думаю, может быть, и действительно это вот такой вот выход в том числе. Потому что музычку сделал, а здесь нужно текст еще. И чтобы он коррелировал именно с музыкой, с настроением подошел. А еще ты этот текст делаешь, ты полгода думал, выложил там еще много критиков, которые говорят, так не говорится, это не в рифму. Произношение, если произношение это вообще, да, или там вообще плоский текст, никакого смысла. И вот и люди думают, да слушай, а вот инструментал, ну нормально же. Все, и не докопаются же люди. Нет, не докопаются. Отлично, работаем. И как ты говоришь, можно назвать песню по-разному. Вот хочу. Есть и плюсы, есть минусы. Ну, есть, да, и минусы, конечно. но вот плюсы, видишь, мне кажется, вот они... Ну вот если ты говоришь, что вопрос, допустим, не идет лирика, да, не идет текст, не понимаю, о чем писать, так это же все делегируется. То есть я знаю группы, которые просто заказывают работу. То есть реально есть такие группы, которые сейчас в России собирают, у которых тексты пишут на стороне люди. Я даже, и они, по-моему, даже не скрывают, что типа вот нам тексты написал вот человек. То есть спокойно, не, я говорю про металл, я про металл говорю, не там типа музыка и слова Игоря Крутого. Ты просто, видимо, как они взаимодействуют, говоришь тему, и он на эту тему на демке написывает какой-то текст, дает вокальную мелодию. Я не знаю, как этот вопрос закрывается, что там по деньгам, но это можно закрыть, делегировать, даже это, даже ну, тоже, тексты. Если уже никак у тебя не идет, да. Если ты хочешь тексты, если ты делаешь песенный формат, а у меня не все треки под песенный формат, вот, иногда это осознанно, иногда неосознанно, вот, то можно этот вопрос решить, не проблема. Проблема в том, что желание важно, то есть если ты хочешь, чтобы был вокал, ты сессионного вокалиста найдешь, вокалистку, кстати, я вот к женскому вокалу в металле очень хорошо отношусь. Одна из моих любимых групп — это Nightwish. Мне кажется, в металле это как женский вокал, наоборот, приветствуется. И оперный, и вот эти вот истории. Не знаю, я разные мнения слышал про то, что не место на корабле. Легче кобыле, говорят еще. С возу, да? Да. Ну, не знаю, у всех, видишь, это же и хорошо, что везде разная история, у всех разные мнения. Было бы скучно, если бы музыка была одинаковая. У тебя такое мнение, там я хочу, чтобы у меня кобыла не падала с возу, а оставалась. Да, говорят, кстати, из плюсов, у меня, кстати, есть женский вокал в одном из треков, даже не в одном, у нас несколько треков есть с женским вокалом, правда, на бэках, вот, но он есть. Из плюсов инструментальных композиций это интернациональная история. Ты вообще можешь в Африке парню показать, и он кайфанет или не кайфанет. Ну, то есть Metalhead, возможно, больше кайфанет. Вероятность большая. И, соответственно, пишут со всех концов. Типа, вот, классно, на любом языке. И ты прав, и не определишь. Вот если инструментальное, ты же делаешь на английском, да, название треков, слова не участвуют. Люди и не понимают, кто ты. Все слушают, потом узнают. Многие же, и тяжело же слушать, большинство привыкли английский язык, да, либо твой родной русский. Но когда ты начинаешь там, не знаю, бразильский, французский слушать, тебе как-то не идет португальский. Да. Русский вообще для людей вот западных грубый кажется, вот этот, как это, наши вот эти R, наши вот это вот все согласны, для них тяжело. Как вот и благо Рамштайн у нас появился, мы как-то, нормально вроде по-немецки. Это вообще уникально, поют. Да, Рамштайн? Да, а так вообще... в СНГ очень классно в свое особенно время. Вот послушай... Хотя не на родном языке, это уникальное искусство. Да, вот какие-нибудь, особенно рэп-исполнители на французском или на немецком, ты слушаешь, как-то ты говоришь, ребят, мне как-то неуютно, давайте или по-русски, или по-английски. И то есть есть шанс нормальную композицию отпугнуть человека с другой стороны. А вот с инструменталом такого не случится уже. Да, так и есть. Английский язык инструкций, да, скажем так. Не обязательно английский, вот у меня предыдущий альбом, я там треки называл вообще не на английском, то есть концептуальный у меня такой 1, 2, 3, 4, 5. Нет, это не как вот сын Илон Маска, там, что у него там набор символов из пароля. Я придумал, что у меня альбом будет из 4 букв, и каждый трек будет из 4 букв. Просто вот такое вот сделал себе ограничение, захотел. И я эту тему прокатывал, вот у меня листок бумаги, ручка. Это все твой Excel, вот чтобы ровненько, потому что было. Да, 1, 2, 3, 4, 5 и... пробел и 4 буковки. Не только мой Excel, это просто, красота. Типа симметричность, это математика тоже. Математика, да. Если буквы, допустим, мне нравится какой-нибудь
из вариантов названия альбома я выбирал слова, которые симметричны относительно центра, более-менее. То есть что-нибудь такое мне очень нравится. То есть название должно быть классно выглядеть для меня, потому что смысла лирики нету никакой. И поэтому если название выглядит круто, коротко, ну не большое что-то там, а короткое и емкое, в 4 символа, на тот момент я такой, вот, у меня будет такая концепция. И я дальше уже придумывал, как бы я вот это назвал, вот так назвал, так назвал. Никто даже не спросил, типа, почему такие названия, до тех пор, пока не услышали, что там текст есть. Ну, то есть, ты вот предыдущий альбом, не знаю, слышал, не знаю, нет, там в каждом треке у нас есть некий речитатив, вот, и это все загадки. То есть, каждый новый трек — это некий человек, и загадка заключается в том, что, во-первых, нужно узнать, чей это голос, а во-вторых, понять, почему трек так называется. И люди... Я ничего это не озвучивал, я не вербализировал эти две задачи. Люди сами в комментариях, да, начали, а это кто? А почему тогда трек так называется? То есть оно пошло само. И на самом деле этот альбом неплохо собрал. Он, как вот если сравнивать с предыдущим, он уже быстрее намного окупился. Так что там с загадками все отгадали в комментариях-то, ребята? Отгадано было не все, потому что там загадки были на разных языках, потому что есть и русские слова, есть и английский текст, потому что есть подкасты на русском языке, есть подкасты на английском языке, все это активно мной слушается. С субтитрами. С субтитрами, иногда даже с помощью моих знакомых филологов, которые мне... Я обращался к знакомым филологам, чтобы не наступить в лужу. Когда выкладывал релиз, я просто вот эту вот дорожку речитатива скидывал и спрашивал, а это случайно вот он вот про это говорит, смысл вот в этом? И мне говорили, да, нет. Ну, чтобы не просто Яндекс.Переводчик, а то вдруг там... Да, если я вот это вот уберу, это же смысл не потеряется, потому что мне, допустим, в музыкальном плане вот эта вот фраза, она мне лишняя. Ну, то есть у меня квадрат там идет, здесь какая-то мелодия идет, и мне в этот момент важно, чтобы мелодию услышали, а не текст. И я хочу это, как будто бы вот это вот слово, оно паразит, его можно убрать. Это так? Да, это так, ничего не меняется. Круто, все. И у меня текст был прям выверен, где он говорит, у меня там мелодия, идет менее динамично, менее точечно, а какая-нибудь длительная нота, да, идет. И как только он фразу закончил, я здесь начинаю мелодию. То есть вот в таком у меня было ключе. То есть над этим альбомом я тоже работал много, но там были другие особенности. Вот если ты сейчас, после того, как я сказал, что я работал над мелодией относительно текста, может быть, ты этот альбом можешь как-то с другой стороны для себя раскрыть. То есть... Оно так и есть, кстати. Мне кажется, это очень полезно рассказывать про вот это. Я сейчас рассказываю ключ к альбому, как его правильно слушать. Ключ исходит из того, как я его сочинял, в отличие от предыдущих своих релизов. Предыдущие релизы у меня как? Есть мелодия, под мелодию аккомпанемент увеличивается, там барабаны, гитары, и все, вот трек готов. Ну типа. А если говорить про этот релиз, я сначала послушал подкаст, увидел персонажа, мне его жизненная позиция нравится, и я хочу ее транслировать дальше, и я придумываю, какая из фраз у него является самая основная, с чем я больше всего согласен. Я это вырезаю, я это просто ставлю на воспроизведение, беру инструмент и начинаю под это что-то сочинять. И думаю, а вот здесь вот эта мелодия пойдет. И этот темп важен. То есть я примерно понимаю, с каким темпом он говорит. Значит, вот под этот темп я настраивал метроном, взял гитару, начинал сочинять какую-то мелодию. Прикольно, все, на этом останавливаюсь. И вот так вот я насаживал на реплику целый трек. И в итоге трек вышел. Ну и вот 7 треков, это я 2 года занимался этим. Фига себе. Ну это прикольная история, это похоже на, вот есть мемные, вот какие-то берут отрывки. Там женщина орет как-то, знаешь, скримом. А с этого все и началось. И там накидывают. С этого все и началось. Да? Вот тоже инсайт, я нигде не выложил. Первый трек, который вот именно в такой концепции у меня, это «Идущий к реке». Если что, у меня есть демка «Идущего к реке» под джент. Прикрепим в комментариях в отдельном файлике. Я не буду выкладывать это в моих закромах. Возможно, когда-нибудь что-нибудь такое решу ее сделать чистовик. Но вот первое, с чего я начал, это первый блин мой комом. Это «Идущий к реке» под джент аккомпанемент. Это очень круто звучит для меня, но когда я ставил это своей
фокус-группе, ну, это те люди, о которых вот мы с тобой до подкаста общались, что у меня есть люди, с которыми я взаимодействую с самого моего раннего творчества, и они мне говорят про свои эмоции, что им нравится, что не нравится, и я делаю вывод, потому что я уважаю их мнение, их богатый бэкграунд жизненный, мне это очень важно. И вот я кому не поставлю этого идущего к реке, все на меня просто смотрят и пальцем у виска тычут. Я говорю, ну понял. Это чисто мои приколы. Все. Ну, может быть, ты сделаешь как этот сайт-проект отдельный, где ты вот, понимаешь, есть вот группа Афинаж, а есть быдло-цикл у них проект. То есть это вообще полярные, когда услышал, я думаю, у вас как это вообще уживается? Ну хорошо, что они это не совместили. Потому что песни из быдло-цикла вот вставить в Афинаж, ты бы просто офигел, когда это «Воу, ребята, что случилось? Откуда здесь эта композиция?» А так отдельное, знаешь, альтер-эго, который вот этим занимается. Сейчас же последний чувак, который по стеклу долбит, подбегает к машине и начинает. Да. И там тун тун. White Stripes. Да, White Stripes начинается. То есть вот такая тема. Ну, это все равно такой, типа, фастфуд. Я понимаю, ну, что да, это поржали. это Даже TikTok. Если удачный ТикТок зашел, 1 миллион прослушиваний, 1 миллион просмотров, которые никак не вернутся тебе ничем. Потому что этот 1 миллион, он больше на твой канал не зайдет. Это в предложке появился и пропал. То есть нужно регулярно делать такие идеи. А с регулярностью это нужно супер креативным быть именно с точки зрения картинка плюс музыка. Это, ну, это работа, это склад ума, это такой интерес. Мне больше нравится музыкой заниматься. Ну, вообще, я тут напал на одного философа. Ну, тоже, это знаешь, когда ты ночью смотришь, и тебе нужно спать ложиться. Да, ты такой у тебя начинается 4 утра уже. Да, Серега, если ты смотришь, ты знаешь, мы как-то беседовали. Я говорю, смотрел видео про тайны Кыштымских болот. Вот зачем мне в 4 часа утра необходимо? Товарищ говорит, такая же история. Я смотрел, как «Порок на пятерке» там реставрировать. Типа, зачем мне это нужно утром? Ты сидишь и смотришь. Что? «Порок на пятерке»? Ну да, там ржавый. «Порок BMW» в смысле? Нет, в обычной пятерке «Жигули». А, на пятерке, я думал на пятерку, типа как в школе оценки ставят. Нет, машины. И понимаешь, ты нападаешь на какие-то видео. И тут я зацепился, и очень интересная, неожиданная тема про музыку, про вот этот фастфуд. И он говорит, что очень тяжело в творчестве из-за вот этой истории сейчас стало. Ну вот когда человек, допустим, пишет полгода альбом, там живые инструменты, запаривается над аранжировками, над звуком, и он не получает никакой обратной связи, а человек, который в ТикТоке просто открывает рот под музыку и набирает миллионы просмотров, рекламные контракты, человек начинает думать, ну, который творческий, блин, со мной что-то не так, все, что я делаю, это не находит никакого отклика, и либо он, грубо говоря, бьет дальше, до конца, просто на уверенности, либо он бросает это дело, либо он переходит и говорит, да слушай, рот-то я тоже могу открыть. Понимаешь, но это я уже развиваю. Просто он говорит, что очень сильно культура скатывается в эту историю. И я тоже, ну, он как говорит, и я как будто бы мысленно тоже общаюсь и думаю, ну вот там раньше там наши деды на Битлз равнялись, эти там потом Led Zeppelin, мы потом Nirvana, Linkin Park, там еще что-то, ну, в зависимости от стиля, я имею в виду. И потом прогрессирует, и потом, что сейчас, на что будет равняться. Потому что молодой человек, он, типа, творчеством хочет заниматься, он такой, блин, что я там буду сидеть, ковырять, что-то непонятное. Видимо, творчество — это вот это. Под чужую песню открывать рот, человек набирает миллионы просмотров. То есть, может быть, это вот эта культура. Да, это тоже творчество, потому что есть нужда, потому что... Вот... Да, но есть запрос, да. И, соответственно, все, он удовлетворяется. Животные инстинкты удовлетворяются. И люди смотрят. Легче всего на них вот человек, паразитировать, конечно. Да, музыки, в принципе, не знает никак играть, ничего, но рот открывает стабильно и как нужно. Ну, главное, постоянно, и это дает плоды. А ты можешь сидеть годами, писать свой метал-альбом математически с формулами, да, условно говоря. Но в твоем случае, что мне нравится, ну, мне так кайф. Тебе в кайф, и то, что это хотя бы, ну, знаешь, дает плоды какие-то. Ну, типа, все равно же ты, как существа социальные, все равно тебе хочется, чтобы какой-то отклик был. Ну, конечно, внимание. Чтобы внимание, чтобы тебя оценили. Ты хочешь понимать сам, что, ну, это действительно стоящее. Ты же иногда в какую-то ловушку попадаешь, потому что
условно говоря, ты маме поставишь, она скажет, ой, сын вообще классный. Да, Но это не объективно. Моя мама вообще не любит мою музыку. Но это не объективно. Даже если она ничего не понимает, она скажет, молодец, занимайся. Да, а как в детстве было, лишь бы не курил, там, не ходил, вот играет на гитаре, молодец. Да, классно. Но как бы друзья тебе тоже, ну, как бы, не все скажут, да, чтобы тебя не расстраивать лишний раз. Вот, и ты, у тебя не видишь объективной картины, ты смотришь там, ну, типа, отклика нету, мама говорит, вроде хорошо, и ты думаешь, блин, что-то... вкладываться в мой проект не хочет. Да, вкладываться не хочет. Говорит, это не перспективно пока. Почему, не знаю. Поэтому и человек не понимает вообще, а я правильно делаю или нет, это творчество, или мне, может, я придумаю, что это круто, а на самом деле-то это не круто. Где вот этот триггер? А вот народ решает, вот просмотры, подписчики, рекламные контракты, премии. Народ, наверное, все-таки не решает. Вот если вот это брюзжание наше, что типа вот там, блин, тиктокеры, да. Мы рано еще, кстати, брюзжать начали. Да, если его убрать в сторону, да, и вот попытаться более объективно порассуждать, так может быть тот там, ну я не знаю, пресловутый Даня Милохин, он реально такой. То есть вот его уровень именно... Ну, это без какого-то оскорбления, да. просто его уровень просто придумать офигенный сюжет ТикТока, вот здесь и сейчас, сделать это, покривляться именно вот так, чтобы это было в тему. Он выглядит ярко, он хочет выглядеть ярко, вот эти яркие видосы, просто покривляться, миловидное, красивое лицо. Это его творчество, он в этом органичен, он получает кайф. А когда ты видишь, что человек занимается тем, что ему нравится, ты ему импонируешь просто потому что, ну блин, четко, лайк. Ну, вот. доля в этом тоже тут есть. Важно, да, не считать, что типа, ну вот если я буду так же, у меня типа получится, но я не хожу. Не, у тебя не получится, потому что ты уже не живешь в это. Да, ты в это не веришь, а он в это верит. Соответственно, вывод же надо какой-то сделать из этого всего. Мы проанализировали, а теперь нужно сделать вывод. А вывод какой? Надо делать то, что тебе нравится. Искренне нравится, не в зависимости от того, что всем крутым нравится, значит и мне нравится. Не, нифига. Надо абстрагироваться от этого всего, заглянуть к себе куда-то внутрь и действительно ответить на этот вопрос, что тебе нравится конкретно. Что тебе нравится, а дальше следующая итерация. Что тебе нравится из того, что ты умеешь. И двигаться в этом направлении. Вот я так считаю. Кушать на диване. Возле телевизора. Вот смешно, значит, надо делать стрим, итинг. И все, сидишь и говоришь, и все кайфуют. У микрофона уже есть. И они такие, чувак, я хочу так же, как ты, лежать на диване и кушать. В Японии за это даже деньги платят, насколько я понимаю. Ну, они там, да, молодцы. Но здесь еще историю видишь, вторая сторона, там, как говорится, про клиповое мышление. Вот те же вот как посты ты читаешь, типа, ой, слишком длинный, вот бесконечное вот это вот свайпание, вот этой, ты идешь по вот этой ленте, знаешь, ТикТок или Шортс или Рилс, они же сейчас все одинаковые. Он говорит, вы попробуйте вспомнить, что было 3 шортса до этого. Вы просто не вспомните. Это просто бесконечная лента. И у людей, у детей начинается вот эта история, что у тебя клиповая, и у взрослых тоже история, что ты уже не можешь концентрироваться, не можешь схватываться. Это очень долго. Люди смотрят видео на перемотках. Я тоже. Это нормально. Подкаст тоже это слишком на 1,5, долго. это хорошо. Быстро. И потом я иногда, да, когда очень медленно, я ставлю на 2. Я такой, да, блин, нормально. А потом я включаю нормальную, я такой, ну что, ребята. Это ненормально, 0,7. Я такой, что-то не то. А ты уже настолько привык на 2, и тебе кажется, это уже потом очень медленно. Я сейчас знаю у молодежи, напишите, если молодежь как-то случайным образом зашла сюда, кто-то из фрешманов, или сейчас уже не фрешман, а кто-то другой. На перемотке есть треки, которые изначально уже на перемотке. Ну, типа, представляешь, что типа это очень медленно, известные хиты делают там специально, там, в 1,5 хотя бы. И там, типа, ну, вот уже вот это побыстрее, кстати, вот пободрее что-то. Много же сейчас вышло таких переизданий, ремиксов, где старую какую-то очень известную песню чуть побыстрее на бит накладывают какую-то новую вокальную дорожку, современную какую-нибудь. И все, и вот это уже это. Ну вот, да, вот, грубо говоря, про это. Готов новый хит, хотя это все старое. Да. Этот пример там. Неистовый зверь, что-то там. И какой-то там речитатив пацанский внезапно, типа геопики. Ты думаешь, чего, блин? Вот это зверь неистовый ворвался. Думаешь, ну круто, ну лайк, по-любому. Да.
полайкал, а потом у тебя начинается вся лента в неистовом звере. Короче, я с тобой согласен. Ну, нужно балансировать. Если ты двигаешься по тому направлению, что тебе нравится, нужно еще и немножко краем глаза пытаться запрыгнуть на тренды, хотя бы пытаться, чтобы, ну, быть на... Использовать те инструменты, которые очевидно работают, да? Хотел узнать, так ты заканчивал музыкальную школу, я хотел спросить, как ты думаешь, вот в твоем случае, со складом ума математика, скажем так, который любит по полочкам раскладывать, музыкальная школа, она все-таки пригодилась тебе как музыканту? Или наоборот, она тебя как-то отвадила, и ты такой, блин, вот эти учить в Ополе березка стояла? Потому что есть разные музыканты, кому-то вот музыкальная школа ок, а кому-то она прям вот в детстве настолько отбили, что я там хотел в футбол играть, а мне там калинка, малинка, вот это вот все, и уже ты там на своем аккордеоне такой не хочу. То есть как в твоем случае? Я понял, да. На самом деле это некая такая ядреная смесь и того, и другого. То есть, с одной стороны, действительно то же самое все. Я через слезы учил все эти партии, все эти фуги Баха на аккордеоне, которые не предназначены для аккордеона. Вот, там, когда у меня выборный инструмент был с выборкой, то есть на левой руке ты регистр нажимаешь, у тебя аккорды превращаются в ноты, и ты можешь делать полифонические какие-то мелодии. В общем, две независимо идущих темы слева и справа. И это мозгу затренировать очень тяжело, и поэтому я учился очень долго, тем более, ну, там, двухголосая еще ладно, трехголосая полифония, когда здесь две партии нужно как-то умудриться. Да, это у меня там финальный экзамен был в музыкалке. Я учил там полгода это произведение, все, прям потактово. То есть выучил этот такт, круто, следующий такт, круто, а я там 4 страницы, допустим, и ты вот так вот учишь итерациями. Это очень тяжело. После школы, после музыкалки, еще после занятий основных, еще дополнительно берешь ключ у учителя, идешь, занимаешься. Это тяжело, это реально слезы, я не преувеличиваю, реально слезы были. Вот, я последний год хотел бросить, но вот родители меня поддержали, ну, как-то нашли правильные слова, чтобы я не бросил. Вот, в итоге все сдалось, все на красные дипломы. Но в музыкалке это минусы, да, давило очень на психику. Но какие плюсы? Я, во-первых, не боюсь сцены, ну, перестал бояться сцены, потому что 1000 раз уже на сцену ты выходишь в музыкалке, и у тебя в целом есть некая резистентность к новой публике, аудитории. Ты уже знаешь, как с этим работать, ну, придумываешь какие-то для себя схемы. Дальше, наслушанность. То есть много материала, ты через себя перерабатываешь хорошего материала. В музыкалке всякую фигню тебе не поставят. В музыкалке ты будешь слушать правильные классические композиции, которые тебя чему-то научат. Твой мозг как-то настроит там, что-то да повернется в правильном направлении. И это и есть формирование музыкального вкуса. Далее, когда ты изучаешь, ну, это не только исследование какого-то одного инструмента, это же еще и работа с коллективом, там ансамбль есть хор, в некоторых детских школах искусств есть танцы, ритмика, есть оркестр вот, народных инструментов, это я вот свои просто перечисляю, куда я ходил, да. Аккомпанемент, то есть как аккомпанировать солисту. И это все учит тебя взаимодействовать с другими людьми. Это тоже важно на раннем этапе, уметь взаимодействовать, работать с людьми. Договариваться. Да, договариваться, искать какие-то пути решения. Уметь слушать других людей, уметь слушать другой инструмент, чтобы понимать, что не всегда, когда ты на максимум все вывернул, это будет круто. Так не работает в музыке. Иногда нужно максимум, а иногда нужно супер минимум. Прям уметь, да, вот это вот дыхание музыкальное, не обязательно метроном. Там ты учишься как бы вместе с музыкой двигаться, и этот грув, да, он тоже подкупает, и это все ты неосознанно в детстве как-то впитываешь как губка, вот эти все законы, по которым работает музыка. Хотя ты даже не планируешь стать будущим музыкантом, просто идешь через вот эти препятствия, да, через эту амбразуру, вот эту вот, постигаешь какую-то там, думаешь, что ну вот я закончу и все, и никогда. Нет, это все будет шрамом на сердце, весь этот музыкальный опыт наслушанный будет с тобой всю жизнь, да, и ты можешь это использовать или нет. Почему я дальше пошел в музыку, но не на аккордеоне, как я учился, а на гитаре? Это вот мой был протест этому всему.
То есть гитара, я у папы спросил, типа, ну, вначале, типа, может мне на гитару идти? Он говорит, не, я на гитаре играть умею, зачем нам второй гитарист в семье? И я такой, ну да, логично. Давай на барабаны будем вечерами это Типа того, да. Но у меня папа слушает шансон, такой приблотненный, немножко лирику, вот, и поэтому, если по шансону тоже я очень наслышан, я знаю много кого, тексты знаю, музыку знаю, тоже есть некий такой бэкграунд. Вот, и у меня был просто такой протест, типа, ах так, значит, если я на аккордеоне вытребую, а я не хочу аккордеон, а я хочу гитару, потому что у меня братья двоюродные слушали Рамштайн, Король и Шут, Арию, и я вот смотрю на своих братьев, я же хочу быть как мой брат, потому что он старше, он опытнее, он авторитетнее, а я самый младший в семье. И, естественно, ну, я хочу вот как-то их удивить. Я на музыкалке, он слушает гитару, блин, я хочу на гитаре что-нибудь показать такое, чтобы он такой в меня поверил, и мой авторитет в семье чуть вырос. И вот, наверное, из-за этих каких-то внутренних неосознанных, это я сейчас как-то это формулирую. Это уже анализируешь, да, а что там, было. Вот так вот все было. Там, да, эмоции. Да. И первый аккорд я взял там АМ какой-нибудь, С аккорд, и я понял, что так это же я свободен, припев, первые два. Я думаю, офигеть. И я весь вечер на гитаре, вот у меня у брата появилась гитара дома, весь вечер играл вот первый аккорд и второй, первый аккорд, и у меня мурашки просто по всему телу, я думаю, ну все. Я гитарист. Держите, да, я выучил. А дальше уже вот этот опыт я начал просто использовать. Я знал, что мне нужно... Во-первых, я пришел к своему учителю по аккордеону, говорю, вот у меня гитара, что делать? Она говорит, возьми самоучитель. Возьми аккордеон и выбрось гитару. Ну да, в целом да. А пункт номер 2, если уж после того, как ты на аккордеоне все отзанимался, и берешь аккорды, самоучитель, и учишь аккорды. Я эти аккорды за 2 недели выучил все, потому что я знал, с чего мне начать, зачем, для чего, и почему мне нужны только вот эти, допустим, 5 аккордов, а вот эти вот всякие диезы, бемольные не нужны вообще. Вот. И я начал на эти аккорды насаживать те песни, которые я слушаю в плеере, в MP3 плеере. И вот в этом я получил кайф. И вот эта цепная реакция, когда ты поработал, услышал, эндорфины выработались, ты понял, ага, надо дальше делать следующий виток. И ты так исследуешь инструмент новый, получая вот эту обратную связь в виде эндорфиновых вот этих приливов. И вот так вот, ну, получается, музыкалка мне в итоге помогла. Но есть люди, которым не помогла, вот я не из этих. Ну да, здесь, в общем, смотрите сами, так как смотрят люди и за 30, и уже есть дети. И, возможно, если те, кто смотрит музыкальный подкаст, скажем так, кто-то был и музыкантом, и такой думает, ну вот, у меня не получилось, потому что я в музыкальную школу не ходил. Сейчас-то я ребеночка отдам туда, и из него сделают нормального музыканта. А может и не сделают. Да. То есть все зависит от разных факторов, от характера. А может он будет рэп сочинять после этого. Ну, в общем, я не знаю, какой-нибудь жанр, который вы ненавидите. Но здесь, музыкалка может на это тоже повлиять. Да, здесь вы прослушали плюсы и минусы, и даже лайфхаки. То есть, возможно, вы хотите, чтобы человек играл, ваш ребенок, на гитаре. Не надо отдавать на гитару. Отдайте его на аккордеон. А гитара пусть рядом лежит. Да, и тогда аккордеон ему так надоест, он скажет, нет, на аккордеон больше никогда, вот гитара. И вы так по-умному пересадите человека на гитару, и это будет любимый инструмент в его жизни. Хотел бы я, наверное, потихонечку приближаться к концу, но и к последнему релизу, потому что там очень интересные истории. Очень меня заинтересовал твой пост. Мне понравилось про одну из композиций, которая была давно написана, потом воскрешена, на которую был снят вот мультик, потому что, ну, как бы я этот пост прочитал, но было бы прикольно, если бы ты рассказал, как это получилось. Трек называется «Eight Franklin Square». Я его написал в 2011 году. На тот момент еще ни одного релиза официального ни на каком из каналов музыкальных не было. Просто выкладывал какие-то демки ВКонтакте и был счастлив даже от этого, потому что уже есть комментарии от 10 вот человек. И мне это нравилось, это значит, что я на следующий раз там удовлетворю эти 10, если исполню вот все вот эти замечания, да, в следующий раз будет лучше. Вот. И лайков не было. Полезная обратная связь была в комментариях. Да, просто как комментарии были. Стена была. Вот. Золотое время. В тот момент, значит, вышел этот трек, и этот трек заметил человек, Дима Кульков.
И он не просто заметил, а он запарился настолько, что сделал клип в этот трек. То есть он взял инди-мультик, называется JoJo in the Stars, сделал под музыку компиляцию, которая настолько хорошо зашла, вот именно сочеталась музыка и картинка классно. Мне это так понравилось. Мне, во-первых, этот жест понравился, что человек просто запарился, взял твою демку, которая не сведена, сделал на это... Я с ним не знаком. Он со мной не знаком. Это удивительная история. Да, он просто вот, ну там мы, может, переписывались по каким-то вопросам там творчества, но вот так, чтобы прям знакомые, хороший, такого не было. И он скинул мне видос на зацен, типа, смотри, я вот сделал, типа, пользуйся. Я такой, круто вообще, я вообще оценил, мне очень понравилось, я, естественно, выложил. И так получилось, что этот видос, он зашел многим, потому что, ну, как-то вот синергия произошла между картинкой и музыкой. И вот в 2011 году я выложил этот трек у себя на канале, и он сейчас что-то 6500 набрал. Ну, это маленькие цифры, но учитывая, что я тогда был просто, ну, нулевой проект без ничего, там на тот момент уже, наверное, 1003 просмотров было. Это очень много, и много кто с тех пор мне раз в год, раз там в 2 года пишут, а вот этот вот трек-то где можно послушать? Я говорю, а извините, а его нету нигде, это просто моя демка. Они такие, блин, мечтаю, там на Фейсбуке мне пишут, вот писали раньше. Я подумал, что ну да, как-нибудь на будущее. Но прошел там вот этот, вышел альбом, мы для альбома этот трек не выбрали с Данилом, а мы выбирали, какие треки пойдут в альбом. Этот трек не прошел цензуру Данила в прошлый раз. Ну, ему не понравился звук, прям он откровенно был плохой. Он сейчас, ну, действительно, мне не, ну, совсем не нравится, но на тот момент что имели, то имели. И я подумал, что материал прикольный, потенциал у нее есть, звук плохой не выбрали в альбом, когда-нибудь что-нибудь сделаю. Ну а дальше группа, дальше у группы есть какие-то другие, потом у меня есть какие-то другие идеи, вот мы там что-то выступаем, не выступаем, прошло 10 лет. Я уже занимаюсь музыкой один, и я уже все свои гештальты, которые у меня были краткосрочные, все закрыты. И я начал вспоминать, долгосрочные гештальты у меня вообще есть, и вспоминаю про этот трек, понимаю, что вот, время же пришло им заняться. Тем более сейчас технологии вышли далеко вперед. Сейчас можно сделать... Ну, у меня бюджет можно себе позволить чуть больше, чем ничего. И, соответственно, можно все переписать. Я научился работать с аранжировками, с VST-плагинами, с новыми программами, еще что-то там. Я обновил аранжировку, обновил трек. Мы его записали вот на этот релиз. И стало быть... Ну, это будет неполный камбэк, если я не займусь видосом, потому что видос очень хорошо запампил этот трек. Благодаря видосу этот трек пошел вперед. Ну и действительно, сейчас технологии в сторону нейросетей развились. На тот момент самый лучший файл JoJo in the Stars был в 720p на Vimeo где-то там. Вот. И я копернул его, перемонтировал полностью, и потом мы через нейросети апскейлинг сделали. Классно, там, туда-сюда, и в итоге сейчас он актуальная картинка того же мультика. И на самом деле, вот много кто, ну, может кто-то спросить, что там по авторским. Дело в том, что я понятия не имею. Ну, я даже не писал режиссеру, просто вот как-то я выложил 10 лет назад, что-то никто не забанил, никто не посмотрел в нашу сторону. Мелкий микропроект, нормальный. Сейчас что-нибудь изменилось? Ничего не изменилось. Я понятия не имею, я не писал. Респект, конечно, мультипликатору-директору. Я его сделал пометку в описании, что кто вообще автор, что это за произведение, да. Вот, если хотите, можете посмотреть весь мультик. Он будет в плохом качестве, так что, ну, по сравнению с треком, я имею в виду с видосом, потому что это в 4К, а там 720p. Никто не банит за это. И так получилось, вот у нас медиасфера развита таким образом, что YouTube фиксирует, что звук мой, и поэтому у меня есть копирайт-клейм. Но так как это мой звук, и копирайт-клейм все равно в конечном итоге монетизация так или иначе ко мне придет, и меня это сильно не парит. Но YouTube еще не научился копирайт-клейм ставить на картинку, которую ты откуда-то сформировал. Может быть... Не, у них есть история какая-то, но она не везде отрабатывает, не везде срабатывает. Ну вот в моем случае ни разу не сработало. Может быть, потому нигде. что вы уже вот сделали через нейросети, перемонтировали, когда ты вот так вот, оно опять-таки, уже... Да, опять-таки, предыдущий ролик тогда почему на месте. Там ну, слушай, не апскейлил. Я желаю, чтобы он очень хорошо стрельнул,
за миллионы прослушиваний, и вот пройдет время, и тогда Да, вот ну и- даже чувак, который снимался на альбоме Nevermind у Нирваны, подал на них в суд. Ну, то есть до этого было пофигу, и проиграл 2 раза. суд. Проиграл 2 раза. Поэтому здесь нужно выдержать паузу, чтобы это стало Да, известно. ну и мне, кстати, вот заканчивая эту тему, мне очень хотелось, спустя 10 лет я написал Диме, Мгм. я ему скинул, во-первых, ну, написал, что на самом деле через месяц, короче, выйдет трек, мы сделали видос, мы все переделали, мне просто хотел с ним поделиться, что Ну да, ты на классно. самом деле часть истории, может, ты уже давно не помнишь этот момент, потому что за Да. 10 лет много чего может Да, поменяться конечно. в жизни человека. И я ему все написал, я ему скинул, короче, вот жди. Вот. Ну, ему было приятно, я надеюсь. Ну, мне тоже было приятно Ну, написать. наверняка. потому что Он сделал такой пинок, один из таких основных, еще до альбомные времена. Так. Поверил в творчество. Ну, это один из треков вот из последнего альбома, Да. вот, который у тебя вышел. И там вот как раз обложка тоже. Ты в содружестве с нейросетью работал, а не с дизайнером, да? Непосредственно, да. Там ты чем-то вдохновлялся, игрой какой-то или походом по Юпитеру? Но вообще концепция была у меня электричество, какие-то микросхемы, платы, Мгм. что-то такое стимпанковское. Мне понравилось, как вырисовывает все эти элементы нейросеть и как она может соединять вещи, которые из естественной природы, но созданные по методикам вот, микросхем, проволочек, каких-то сигнальных потоков. Это очень наукоемкая история, опять-таки очень космическая, и тем самым можно объединить одно, другое, третье. И вот эта тема с проводами, она идет краеугольным камнем через все обложки всех Мгм. синглов, которые выходят. Опять-таки, с точки зрения моушн дизайна, когда изучал программу, я помимо того, что я изучал нейросети, я еще и видео монтировать учился. И я понял, что я могу делать прикольные фишечки, именно связанные с электричеством. Ну, типа прорисовать покадрово какой-нибудь там сигнальчик, который идет. И я вот это вот все делал в канвасы на Spotify, можете посмотреть, или там на Яндекс.Музыке, на Прикольно. Это синглах вот есть. Good Luck Song тоже, вот клевер вот этот счастливый, да, там Да, тоже да. же история. Вот я смотрел сторис или как шорт из ВКонтакте. Ток идет по Да, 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 да. клеверу. То есть я это могу прикольно, да. реализовать, это звучит, это выглядит круто, ну, по мне. То есть Мгм. меня это устраивает, вот этот уровень продакшена, который я сделал, меня устраивает. И дело в том, что некоторые моменты лучше отпускать. Ну, то есть никогда нельзя сделать самый идеальный продукт. Мгм. Вот я дошел до какого-то уровня выше среднего, и, может быть, 80% от идеала, да, я уже считаю, что, ну, в целом можно двигаться дальше, потому что вопросов, которые нужно решать, когда ты выпускаешь творчество вот музыкальное, их очень полно, масса, и где-то в какой-то момент нужно оканчивать и переходить от этого этапа к следующему этапу. И по этому конвейеру нужно идти с какой-то, ну, динамикой, периодичностью, чтобы Мгм. не закапываться в задротстве куда-то туда, куда никто не смотрит. Ну, то есть можно, конечно, и в название как-то окунуться и посмотреть, почему одно название соответствует другому треку, но я обычно не люблю вот такие вещи раскрывать, потому что каждый слушатель для себя что-то свое, какую-то интерпретацию находит, кто-то делится с этим даже. Мгм. Вот. И иногда интерпретации слушателей меня поражают, что типа нифига себе, как ты глубоко копнул, согласен. Ну, типа, вот теперь я понял, что у меня песня на самом деле об этом. Ну да, То это есть, когда мне кстати, слушатель частенько объяснил, про бывает. что у меня песня, такое бывает. Каждый находит свои смыслы. Это Да, действительно и я очень вот, прикольно. моя версия и версия слушателя, я думаю, да нет. Вот. Теперь это Нормальная моя версия. версия. Ну вот творческий вопрос как раз-таки касаемо комментария, которого ты озвучивал, да, вот очень интересно, когда именно слушатель находит тайный смысл в каком-то треке, да, которого сам основатель этого трека, который задумывал, вообще даже не находил и не думал. Вот напишите в комментариях Вот, да, то есть на какой-то трек из последнего альбома, какой вам видится смысл, как вы ощущаете, да, там какой-то из треков, какие у вас там ассоциации. Вот лучший комментарий как раз, который нам понравится, мы придумаем, что с этим сделать. да, вот Может с быть, историей пост мне сделаем, нравится, да, вот какой-то с этой историей, да, потом с Александром подумаем. Может быть, еще что-то. Но комментарий это не просто так, да, то Да. есть у нас есть, конечно, подарок. Дело в том, что мы не с пустыми руками пришли.
Вот в этом пакете есть футболка. Я придумал следующую схему. Так как комментирующий человек не унифицирован по своим физическим параметрам в плане размеров тела, поэтому мы сделаем так. Ты просто выберешь комментарий, или мы выберем комментарий. Я думал, тело выберешь под эту футболку. Вот. Мы спишемся, человек Конечно. укажет свой размер футболки. Надеюсь, это не S, потому что у меня с S-ками голяк. Оверсайз сейчас в ходу, ребята, все нормально. Вот. Человек, мы с ним спишемся, он выберет любую футболку, которая есть у меня на Bandcamp в разделе мерч, ну или на нашем сообществе ВКонтакте, там тоже в магазине можно посмотреть, какие футболки у нас есть в наличии. Что-то есть в наличии, сразу скажу, каких-то размеров уже в наличии нету, это все мы подберем. А эту футболку я дарю тебе. О, поле чудес. Да, и тут какой у тебя размер? XL, L? XL. XL. Здесь есть XL, здесь есть L. L, получается, вернешь. Спасибо, брат. И помимо футболки, здесь есть диск с тем самым альбомом первым, который набирает прослушивание и который является моим кормильцем. Альбом «Кормилец». Вот это вот XL, когда ты ее вытащил. О, ну видишь, я прям чувствую. Да, поэтому носи. Иди, сочек. Надо музыкальный центр мне ремонтировать. Срочно чинить Починю, музыкальный центр. и как воткну, и как будут все соседи лететь со мной на Юпитер и наслаждаться. Ну, а тот, кто не может ходить по газовому гиганту, к сожалению, придется на земле пока. Вот. На этом мы, наверное, будем завершать. Можно я еще скажу нюанс один? Позапрошлый подкаст я смотрел с Валерией, по-моему, Мефодовский, да? Мне очень интересно было его слушать в том плане, что человек, который работал в музыке, имеет опыт какой-то и может что-то подсказать и работает до сих пор. Как-то он помогает, подсказывает. Ценный персонаж. Поэтому я послушал. Это для чего я говорю? Чтобы ты понял, что твой подкаст приносит пользу даже вот мне. Ну, то есть даже... Классно. Какая польза? Про то, что когда вы подаете на питчинг трек, вы должны прям конкретно указывать, какой плейлист вы хотите в каждую площадку. И я такой для себя подумал, я никогда так не делал. Да. И в итоге новый альбом я, собственно, вот так вот и пропичил на всех площадках. То есть я прям выбирал на площадке плейлист, смотрел, вот из всего обилия плейлистов, которые больше всего подходят к нашему синглу, и писал. Вот. Что из этого вышло? На некоторых площадках зашло, на некоторых площадках не зашло. Типа на русскоязычных зашло, на английских не зашло. Ну, по крайней мере, вот такой вот фидбэк, который от зрителя, вот получи. Распишись. Отлично. Это меня вдохновляет. И то, что я вытаскиваю интересных людей, это главная задача. Да, так что смотрите подкаст. Если будут какие-то вопросы по распространению, продвижению более частного характера, можете мне писать в соцсети, в личку. Я постараюсь ответить, поделиться своим опытом. Не могу сказать, что та информация, которая у меня есть в голове, а мы много что не учли сегодня, довольно сжатый был формат, да. Вот, а есть что обсудить полно. Вот, поэтому, если что-то интересует более подробно, я, конечно, могу ответить, вот, но вы формулируете вопрос. Тогда спасибо тебе. Возможно, сделаем и тогда второй, чтобы затронуть и те грани, которые мы не затронули ранее. Все-таки формат сжатый, 1,5-2 часа. Надо запросить количество лайков на видос. Ой, давайте лайков нам, ребята. Если вам понравилось, пишите. Хочу еще, было мало, очень было интересно, и сделаем еще один. Что не сделать-то, мы-то поговорить всегда любим. С хорошим человеком разговор. Поделимся всеми фишками, которые у нас есть, потому что мы на самом деле за развитие музыкальной сферы в России. Если там у меня там получилось что-то стрельнуть за границей, так я буду только с кайфом продвигать всех наших других артистов русскоязычных, которые могут по этому же пути пройти и, может быть, тоже достигнуть что-то. За наши. Я только ряд. Ну все, всем рок. Поехали.